Так, ребят, сегодня у нас еще одно подписание. Это двухкомнатная квартира в доме бизнес-класса. Не смотрите на то, что она уже вроде как готова, мы ее будем только разносить еще. Все, что вы видите, под демонтаж. Сейчас мельком покажу. Аркадьевич, надеюсь, тебя не зацеплю. Надеюсь, нет. Значит, вот такая квартира. Меньше, чем там тоже. Нет, секундочку. Санузел. Смотрим, да? Это бизнес-класс. Видно все? Все красиво. Здесь даже такая штучка есть для душа. Вот это можно повесить, может быть, сидя, может быть, умыться. Бог знает. Решетка радиатора. Вентилятор. Видно? Вроде да. Значит, квартирка. Два санузла, у них раздельные. Вот второй санузел. Крючки ревизии. Бешено крутые. Руку туда засовываешь и больше не достаешь. Ну, собственно, вот так. Через буквально 10 дней это будут руи.